Всем привет! Хотели сегодня рассказать про поломку двигателя 5.7 Hemi на Dodge Ram. В данном случае автомобиль 2014 года. Суть какая? Проблема. Человек отъездил почти 200 тысяч. Пробег, в принципе, не маленький. Достаточно для этого автомобиля, но и небольшой. В итоге человек обратился в другой сервис, где обслуживаются тоже эти автомобили. Обратился со стуком двигателя. Стук последние 1,5 месяца стал прогрессировать, стал все больше и больше увеличиваться. Стук с левой стороны по левой голове. На что ему был ответ после проведения диагностики, после замера давления. Ему сказали: все нормально, так бывает, ездить дальше, не парься. Соответственно, человек поездил еще 2-3 дня, стук стал еще увеличиваться больше, ему это не понравилось, обратился к нам. В итоге мы приняли решение разбирать левую сторону двигателя, снимать клапанную крышку и убедиться, все ли там механически исправно. После снятия клапанной крышки мы обнаружили повышенный люфт коромысла 5-го цилиндра. Вот этот свободный зазор, вот этот люфт, это дает стук. Вот этого свободного зазора не должно быть, он должен быть в районе 0,2-0,3 мм, а он больше 2 мм уже. То есть это либо гидрокомпенсатор уже заклинил, либо на распредвале уже выработка, он будет только увеличиваться. Хочу обратить ваше внимание, вот мы перед разбором двигателя установили манометр механический, замерили давление, чтобы понять всю картину. В итоге на холодную двигатель у нас показывал в районе 4, а на горячую, на самопрогретой температуре от 93-94 у нас уже он опускался не ниже 2,1. Так что давление в двигателе нормальное, постель распредвала в норме и насос тоже. В итоге было принято решение снимать ГБЦ и разбираться, что там дальше произошло и поврежден ли у нас распредвал. Сейчас я вам покажу, что мы обнаружили после снятия левой головки. Вот. Левую ГБЦ мы сняли, и что мы тут видим? Смотрите, если так на картину смотреть, вот на эту, здесь все цилиндры работали одинаково хорошо, и даже нет нагара, то есть двигатель не подъедал масло, и все тут нормально. Что мы видим под головкой? Мы сняли гидрокомпенсаторы, вот это гидрокомпенсаторы, которые стоят под этой головой. Они двух видов. Вот эти, которые с отверстиями, это отключаемые. Вот эти, которые без отверстия, они не отключаемые. Гидрокомпенсаторы фиксируются посредством вот такой пластмассовой крышечки специальной, которая причем подходит наперед одна идет, назад идет немножко другая. Они отличаются, их перепутать нельзя. Гидрокомпенсаторы по сути одинаковые. Смотрите, что произошло с гидрокомпенсатором. Вот два одинаковых. Это 5-й цилиндр, вот этот. Ничем он не отличается по работе. Единственное, что у него был стук. Вот этот роллер просто разбился от нагрузки, либо от какого-то масляного голодания. Но мы пока ничего такого не нашли. Соседний роллер работает идеально. Никаких ошибок автомобиль не показывал, не выдавал. Чисто механическое повреждение. Обратите внимание на симптомы, которые указывают на то, что распредвал очень сильно поврежден. Вот видите, вот здесь следы трения. Это из-за того, что роллер углубился в тело кулачка, и кулачок уже стал задевать вот за эти края.
когда встал вопрос о замене свечей, у нас был выбор между оригинальными и между чемпионовскими. Посоветовавшись с клиентом, в общем, он решил, что лучше будут чемпион. Но как бы мы тоже считаем, что это нормальные, неплохие свечи. Обязательно при сборке двигателя стараемся соответствовать рекомендациям завода-изготовителя. Все детали, все болты, все узлы и даже в том числе и свечи затягиваются необходимым моментом, который указан. Для этого существует динамометрический ключ. Ну и на самом деле это очень удобно. Теперь будем устанавливать головку на место. Сейчас мы устанавливаем правую головку блока. Левую мы уже поставили, собрали, все у нас собрано. Сейчас мы ставим правую. Все, она села на направляющие. Теперь нам нужно ставить болты. Здесь у нас вот новые болты ГБЦ. Не все, конечно, их меняют, но у нас как бы мы взяли за правило себе, мы меняем их постоянно. Закроем отверстие впускного коллектора, чтобы сюда не попало что-нибудь, пока идет процесс сборки. Болты идут уже в масле. 10 длинных болтов и 5 коротких, которые размещаются вот здесь. Устанавливаем штанги на место, предварительно их смазав. Тут два вида штанг. Длинные для выпуска и короткие для впуска. Здесь. Вот мы подошли к заключительной части нашего ремонта. Мотор полностью собран, и мы уже сделали несколько запусков с прогревом. Двигатель работает отлично. Давление в норме масла. Мы перепроверили все механическим манометром. Данные полностью совпадают с показаниями на панели приборов. В процессе работы мы промыли радиатор охлаждения двигателя и конденсор кондиционера. Они были забиты грязью, что могло приводить к нежелательному перегреву масла и потере его свойств. Сейчас мы запустим его еще раз и продемонстрируем вам, как должен правильно работать двигатель. Если вы столкнулись с подобной проблемой, не оставляйте это на потом. Дальнейшая эксплуатация неисправного автомобиля потребует больше затрат на ремонт. Если вам потребуется наша помощь или консультация, звоните, пишите, оставляйте комментарии. Мы обязательно вам поможем и ответим. Спасибо за просмотр. До новых встреч!